Вам приходилось ощущать неподвластность происходящего? Я волнуюсь. Как твоя бессонница? Ты напугала меня во время нашего последнего разговора. Неужели забыла? Я никогда не сплю. Бывший муж называл меня ночным созданием. Не знала, что вы были замужем. Я много думала о нем в последнее время. А недавно он прислал свою книгу. Она полна насилия и грусти. И посвящена мне. Вы его любили? Я причинила ему много боли. И что дальше? Вопрос в том, насколько сильно ты жаждешь правосудия. Не делай этого. Потом пожалеешь. Мне очень хотелось быть той, за кого ты меня принимал. Это безумие. Вы совершаете большую ошибку. Он никогда не узнает. Любовь – чувство, с которым надо быть осторожным. Иначе рискуешь потерять навсегда. Убивать людишек так весело. Тебе стоит как-нибудь попробовать. Никому не позволено безнаказанно совершать подобное. Даже ей. Под покровом ночи.